Начало раунда! Блядь, А блядь, хэшки будет, да, хэшки предатель, будет. нахуй. Один дабл поджимать, может дабл поджимать один. А я на меня выстрелил, блядь, все, пиздаем. Тоже за тобой. Я сядешь, короче, оставляю. Я в їх різку дам я. Дает. За контролем. А на зелени все контроль. Не спешите, отлично. Мне флешка была, мне флешка была. Бомба заложена! А на зелени все, я на зелени. Там уйди. Я бы не стою, бы не стою. Да уйди, я контролю. Еще. Дефай. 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 Як. Уходи. Один дефай. Дефай один. Команда Браво победила! Блин, в голову нахуй. Начало раунда! Блядь, почти выебал его нахуй. Ебать. Флешки была на Б. Он залез на даблы, на окне. Он упал. Он рядовый, скорее всего. Миша подвал занял. Занял подвал. Миш, попытаюсь инфовать. Сейчас жди. Вообще ни хрена не вижу, серьезно. Блядь, нахуй ты топнул там, да. Я напулил, блядь. Заколой. Надо бэшку заходить вверх. Когда был ящик. Внутри чисто, по-моему. Дом. Вблизи. Угол дам. Когда был Длина ящик, чисто. занял. Отменяй фу, все, отменяй фу. Инфуй, Миш. Чисто, Миш. Можешь перебегать, я думаю. Чисто, Миш. Нет, есть один. Сиди, за ящиком. Он не заметил тебя. Сиди. Где он? Он прыгает на ящик, понял? Спереди тебя. Ставь. Сейчас Димаш, он уйдет. Бомба заложена! Ушел, Миш. Можно менять. Ой, блядь, разминулись. Ушел, блядь. Один номер забал. Ну, Блядь, не торопитесь, не надо ставить нахуй. 19 секунд. Бля, ПВМ забыл. Команда Браво победила! Пошлите фаста, да, два, да. Давай. Пошли на. Начало раунда! На, заходим. Погнали. Блять, я один для него похуй, ладно, давай. Вниз. Я пацан. Зайдете в подвал? Да, мы идем в подвал. Заняли подал. Я тоже зашел. Давай. Даблы зашел. Я длину зашел. Подъем. Подъем. Да блядь. Ходи. Я рейд. Подъем. Под номер давал один. Дом. Подъемный. Движи. Лучше. Один. Дом. Вышел с дома. Команда Альфа победила! Лучший. Извини, я ничего не могу. Давайте еще давайте. Начало раунда! В пленту. Ой, в пленту говорю. Плюс длина. Лучше. Нормально. Блядь, Не я торопитесь, забыл. не сидите. Просто займи и сиди. Я прокину гранату, когда нужно будет. Но я думаю, что даблы зайдем и на подъем прокинем. Они там на подъеме стоят. Согласны? В комнате один. Заколой тип. Надо его как-то выманить. Подходи дабл. Я могу За прокинуть. контейнером подходи. Вы зайдете дабл? Так, Таклайн, блядь, на пулю 2. Еще. Возле Длина. длину контроля. Ребят, Контроль. Ставь, ставили. Я длину взял. Блядь, да заебал ты, ставь.
А ты поставь, Олег, сука! Только ты Я тупой. не ну, знаю. Длина. Длина и дом. Длина ласт. Длина. Смотри, смотри, смотри. Вы, блядь, такие тупые. Команда Блядь, Альфа ты победила. чё? Олег, ты тупой должен или ставить, что? сука, он занял план, стоит, смотрите, контролит, блядь. Дебил, слушай, он так Начало контролил, её, что я раунда! начал ставить, он мне по ногам начал валить, Ты не понял? ставил, ты убежал. Похуй, нормально. Ты просто, Илья, занял мою позицию и не ставишь. Там можно просто занять ее и ставить плент, а не контролить. Он тебя не замечает просто. Я пойду, короче, на колу и гранату прикину. Я так еще не делаю. Дабл был. Зеленый чисто. Всё, не выходи, ждем, пусть пикает. Вы возле того где-то ушел на план. Дабл вроде кинул. Может, Он ушел на план, по-моему. На колу прокину, ребят, надо? подожди. Ну, подтягивайтесь, там в стоял админу. Том, что В админу подтягивайтесь, панда, ты дабл подтягивайся, когда скажу, зайдем. Окей. Кидать? Китай, Да, он в прошлом раунде. Кину. Да, зайдете вы в длину? Кто дабл заходит? Заходите. Он Дом. Ашка, на моей ашка. позиции. Нормально. На Red One один за... За зеленый. Браво победила.